Да, добрый вечер. Что вы испытали, какие эмоции, когда услышали это заявление нового премьера? Ну, вы знаете, я не в первый раз испытываю подобные эмоции, поскольку попытки уже и разговоры на эту тему были в течение последних 6 лет. И надо понимать, что кремлевский режим пытается любой ценой, путем подкупа украинских чиновников, путем каких-то политических, так сказать, взяток. В конце концов, эксплуатируя чьи-то амбиции и отсутствие квалификации, пытается решить нерешимую проблему. Почему нерешимую? Потому что просто технически они не в состоянии обеспечить реализацию всех своих амбиций в Крыму. Я имею в виду амбиции иметь оккупированный Крым, иметь огромную военную базу, амбиции переселить туда, как они мечтают, там, до 500 000, а может и больше жителей из российской глубинки, и амбиции завозить туда несколько миллионов так называемых туристов. На самом деле воды для крымчан хватает. Я не знаю, сколько у нас времени в эфире, но если время есть, я могу это с цифрами проиллюстрировать. Утверждаю, как в прошлом вице-премьер крымского правительства, в 3 правительствах работая, я всю эту механику, всю эту статистику знаю. И берусь утверждать, что в среднем в Крыму Крым естественным образом имеет в 15 раз больше воды, чем необходимо для обеспечения нужд 2 миллионов украинских граждан, проживающих на оккупированной территории. Но, безусловно, этой воды не хватает на заводы Фирташа, которые поддерживают оккупационный режим и позволяют Кремлю экономить средства на содержание оккупированной территории. Этих средств не хватает, этой воды не хватает для поливного земледелия. А оккупанты хотели бы, чтобы эта отрасль работала так, как это было до оккупации, и, соответственно, помогала содержать оккупированный Крым. Этой воды не хватает для колонизаторов, которые приехали вместе с российскими военными и продолжают дальше незаконно переезжать на нашу территорию, жить в наш Крым. И, конечно же, не хватает для этих так называемых туристов, которых пособирали вокруг пивнух по всей России. Все разговоры о том, что там какая-то гуманитарная катастрофа и пострадают наши граждане, это на самом деле в каких-то случаях просто отсутствие квалификации, а в каких-то это разговоры абсолютно провокационного характера на руку Кремлю. Поэтому я понимаю, что новые люди пришли в украинское правительство, и им нужно, прежде чем высказываться на такие темы, хотя бы разобраться в элементарных вещах. Но вы знаете, у нас есть огромная общая проблема, и заключается она в том, что война уже идет 7-й год, а стратегии, как нам победить агрессора, как нам вернуть Крым и Донбасс на государственном уровне, так и нет. То есть есть серьезные наработки, над которыми работал Меджлис, организация «Сила права», которую я возглавляю, многие другие общественные структуры. Но дело в том, что нет политической воли, ее не было все 6 лет, на то, чтобы консолидировать все эти разработки в конечном итоге на их базе, может быть, с учетом еще каких-то, так сказать, идей, нам пока неизвестных, но сформулировать внятную стратегию. И тогда, да, правительства меняются, приходит Шмыгаль, завтра еще кто-то. И эти люди первое, что должны делать, это вникнуть ту стратегию, которая утверждена на государственном уровне. И тогда не будет этой пустой болтовни на ночных эфирах, за которые потом приходится оправдываться. Андрей Веленович, вот в нашем эфире, что украинское общество не позволит. Андрей Веленович, в нашем эфире прозвучали несколько оценок этому заявлению премьера, от капитуляции до необдуманного решения, до инфантильного решения. Вот вы бы какой эпитет использовали бы? Ну, вы знаете, это пока не решение, это пока просто скороспелое мнение. Знаете, многие чиновники, приходя во власть, пытаются понравиться избирателям. И, возможно, ему казалось, что именно так он понравится избирателям, вот такой своей псевдогуманностью. Но надо понять одно,
что каждый рубль, который сэкономят оккупанты на содержании Крыма за счет того, что там, каким-то образом Украина пойдет на такие необдуманные шаги, каждый этот рубль пойдет на разрушение украинского государства, на убийство наших солдат на Донбассе, не только солдат, а и мирных жителей, и на раскручивание маховика репрессий и содержания всего огромного репрессивного механизма в Крыму и на Донбассе, который, по сути, издевается над миллионами украинских граждан, вынужденно проживающих на оккупированных территориях. Поэтому надо понимать цену всем этим необдуманным словам. Эквивалентом этой воды является кровь украинских граждан.